Председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов совершил рабочую поездку в город Аркадак, где ознакомился с деятельностью Международной ассоциации халтикского коневодства, подготовкой к национальному празднику туркменского скакуна, который впервые будет отмечаться в открытой при участии президента Сердара Бердумухамедова Международной академии коневодства имени Аба Аннаева и заслушал доклады соответствующих руководителей. В Международной академии коневодства имени Аба Аннаева Гурбангулы Бердумухамедов ознакомился с подготовкой к национальному празднику туркменского скакуна, отмечаемому в последнее воскресенье апреля. Отметив, что проводимые работы при строительстве города и готовящиеся проекты должны отвечать современным требованиям, Гурбангулы Бердумухамедов подчеркнул необходимость обеспечения высокого качества строительства и ввода объекта в эксплуатацию в установленные сроки. При этом к организации предстоящих торжеств следует подойти ответственно и комплексно. Затем руководитель Международной ассоциации халтикинского коневодства доложил о деятельности структур ассоциации подготовки к национальному празднику туркменского скакуна. Сообщалось, что в этом году получен большой приплод, благодаря чему поголовье халтикинских коней значительно увеличилось. Осмотрев новорожденного жеребенка, Гурбангулы Бердумухамедов назвал его Шахыр, с учетом того, что в текущем году, проходящем под девизом «Кладезь разума Махтумкули Фраги», широко и торжественно отмечается 300-летие великого поэта Востока Махтумкули Фраги. С добрыми пожеланиями быть достойным своего имени и резвости, председатель Халк Маслахаты Туркменистана повязал на шее жеребенка Аладжу. Отметив, что рождение жеребенка в эти весенние дни стало радостным событием, председатель Халк Маслахаты Туркменистана констатировал, что Шахыр уже может держать шею прямо и приобрел уникальный окрас. Гурбангулы Бердумухамедов подчеркнул, что следует сделать все необходимое для сохранения и развития на современном уровне выведенной предками халтикинской породы, формирования нового, более совершенного поколения национальных коневодов.